хай, с вами Фрай, и это уже 4-й выпуск моей рубрики «Анекдоты». И сегодня я вам расскажу... Ой, извините за освещение, только что было закинуть. В общем, сегодня я вам расскажу новый анекдот. Слушайте. Приходит мужчина в отель. Спрашивает, есть номера свободные? Ему отвечают, что нет, номеров нету, есть один, но там сосед храпит, так что спать не будете всю ночь. Тот отвечает, ничего, давайте. На следующее утро он приходит, ему спрашивают, как спалось? Юмором, как спалось? Нормально. У тебя ж куча вопросов, что как, так нормально спалось, что там так храпят сильно. А тут, понимаете, я подошел к нему ночью перед сном и сказал ему спокойной ночи, милый, и поцеловал его. Так он после этого не то что не храпел, он всю ночь глаз не сомкнул. Да. Если что, я все эти анекдоты вычитал, почти все анекдоты, которые я вам рассказывал за все эти 4 части, я вычитал в Одноклассниках. Если что, меня сейчас нету в Одноклассниках, я раньше был зарегистрирован, но сейчас меня как-то там, не сильно стало интересно. В общем, если вы состоите ВКонтакте и хотите подобных анекдотов, то я вам советую подписаться, там на такая группа есть, полная ржака. На эту группу подписывайтесь, если что, она так и называется, полная ржака. Подписывайтесь на нее, и там будут все такие анекдоты. И что ж, ставьте лайки, подписывайтесь. С вами был Фрай 95, и всем пока.